Рыхтуйся не летом, и тепловые сетки так само. Подрыхтовка до осенне-зимового сезона в Могилеве пакрысе наближается до финишу. Работы засталось провести на 20% теплосеток, запланованных до ремонту и реконструкции. Причем капитальный ремонт идет с заменой старых труб на сети нового узору. Больше зносостойкие и трывалые. На участку ў раёне аўтавакзала Магілёва ідзе маштабная замена теплосетак. Падчас гідраўлічных іспытаў спецыялісты тут выяўлялі шматлікія пашкоджанні. Ды і сетка выпрацавала свой тэрмін эксплуатацыі. Цяпер тут ідзе замена на новый прадізаляваны трубопровод. А в этом году у нас беспрецедентно большой объем работ по реконструкции тепловых сетей. У нас в городе Могилеве 16 объектов капитального строительства в этом году. Часть сетей уже у нас один объект введен и циркулирует, 4 объекта уже сеть находится на циркуляции, ведутся работы по благоустройству. Остальные работы по замене тепловых сетей будут закончены к 15 сентября, ну и благоустройство будет закончено тоже в установленные сроки. Капітальны ремонт – гэта дэмантаж старых труб, вось як яны выглядаюць, і пракладку новых. Розніца відавочна, і гэта прама ўплывае на тэрмін і якасць эксплуатацыі. На балансе прадпрыемства «Могилевские тепловые сетки» у областным цэнтры 450 километров труб, и уже 200 из них прадизолированная труба. Данная труба оборудована уже сразу с завода-изготовителя тепловой изоляцией и оболочкой, которая позволяет нам уменьшить тепловые потери и, соответственно, уменьшить коррозионный износ. В данном трубопроводе заложено несколько медных проводников, которые нам обеспечивают дистанционный контроль. Для чего он нужен? Он нужен для того, чтобы мы в случае повреждения данного трубопровода могли четко определить место, где произошло повреждение. И, соответственно, это нам позволяет сэкономить время на отыскании и время на ремонте. Цяпер да гідраўлічных іспытаў рыхтуецца мікрараён 8 кірпічны, зона забеспячэння ЦЭЦ-3, дзе будуць праводзіцца работы па рамонту і аднаўленню спраўнасці теплосетак. А гэта, адпаведна, адключэнне гарачай вады. Спецыялісты зазначаюць, апошнім часам тэрмін правядзення работ зніжаны да 13 дзён. Але адмовіцца ад гэтага працэса немагчыма, бо праверка на трываласць улетку – гарант цяпла ў доме зімой. Гидравлические испытания подразумевают следующее, что существующие тепловые сети мы ставим под давление. То есть рабочее давление, а есть испытательное давление. Оно ставится под испытательное давление и должно выдержать не менее 10 минут. Если сети выдержали, повреждений нет, тогда сети признаются исправными. Если давление начало понижаться, безусловно, то есть где-то повреждение, мы отыскиваем повреждения, отмечаем и устраняем. К сожалению, невозможно одновременно заменить все сети, а потом много лет их не эксплуатировать. Согласно существующих регламентов, необходимо проводить ежегодные испытания на плотность, прочность, чем мы и занимаемся, и меняем эти участки тепловых сетей. Бюджет рэканструкцыі тепловых сетак мае на ўвазе і добраўпарадкаванне пасля завяршэння ўсіх работ. Вось як гэта выглядае на практыцы. На гэтым участку бульвара непакораных летась была замена тепловых сетак. Пад зямлёй новыя камунікацыі, а на паверхні добраўпарадкаваная тэрыторыя, як і мае быць. Крысціна Кранкевіч, Леонид Сікорын, навіны рэгіёна.